У Уинстона Черчилля, британского премьер-министра, были вредные привычки, в том числе употребление алкоголя и табака, из-за которых он храпел так сильно, что его жена стала спать в комнате со специальной звукоизоляцией. А как вы справляетесь с этим недугом? Здравствуйте! В эфире программа «За здоровье». Медицина – это сложно, но мы говорим о ней просто и понятно. Я ваш знакомый доктор, рентген-хирург Григорий Сазанов. Согласно статистике, курящие и регулярно выпивающие люди страдают от храпа значительно чаще тех, кто ведет здоровый образ жизни. Объясняется это состоянием слизистой оболочки дыхательных путей. О храпе и не только сегодня в программе. Уже подготовили вопросы знакомому доктору? Отвечаю на очередную порцию вопросов, жалоб на здоровье, анонимно и бесплатно. Все о здоровье детей знает наш педиатр Леонид Климов. Он разберет очередной вопрос. Сложные операции на коронарных артериях, новое анестезиологическое оборудование, сохранение органа репродукции. Расскажем в новостях медицины. Все это вас ждет в течение программы. Ну а я, ваш знакомый доктор Григорий Сазанов, прямо сейчас отвечу на ваши вопросы, которые поступают к нам в мессенджеры по номеру телефона 8 969 009 3300 и из соцсетей. Вопросы могут быть любые. Критерий один. Они должны быть связаны со здоровьем и медициной. У нас все анонимно и бесплатно, поэтому не стесняйтесь, спрашивайте. Ну а мы приступаем. Первый вопрос. Никак не могу проснуться. Могу уснуть на занятиях, в общественном транспорте, где угодно. Кому идти? Спасибо, что задали именно этот вопрос. У нас в гостях сегодня будет великолепный сомнолог Фаянс Александр Аркадьевич. Я ему обязательно передам ваш вопрос и думаю, он более компетентно ответит на ваш вопрос. Ну а сейчас порция вопросов. Я не гинеколог, но посмотреть могу. Пью кок почти год. Уже сильно влияет на меня. Головные боли, появились сосудистые звездочки, закладывают уши. Можно ли, пропив пачку последнюю, просто перестать их принимать? Или нужна какая-то схема понижения концентрации? Вы знаете, комбинированные оральные контрацептивы, они назначаются не только с целью контрацепции, но иногда с целью лечения других заболеваний. Поэтому здесь нужно понимать, по какой причине вы их в принципе принимаете. Если вам лечат какое-то заболевание, это одна ситуация. Если же вы их принимаете с целью контрацепции, это совершенно другая история. И для того, чтобы в этом более подробно разобраться, нужно с вашим лечащим гинекологом обсудить этот вопрос, объяснить свои жалобы. И я думаю, что вы подберете оптимальную схему лечения или замены препарата или снижения его дозировки. Здравствуйте, мне 18 лет. Внезапно наступила беременность. Куда обращаться в первую очередь? Тесты положительные, задержка 3 недели. В первую очередь необходимо обращаться в женскую консультацию по месту вашего жительства, либо по месту вашего проживания в данный момент. Женские консультации сейчас оснащены всем необходимым, что необходимо для диагностирования беременности, в том числе выполнения различных скринингов, и поэтому, отвечая на ваш вопрос, в первую очередь идти в поликлинику, в вашу женскую консультацию к врачу-гинекологу. Работает ли экстренная контрацепция? Знаете, существует различное количество контрацептивов, но по данным литературы, по данным науки, нет стопроцентного вещества либо средства, которое бы на 100% гарантировало не наступление беременности, будь то спирали и другие комбинированные оральные контрацептивы и другие вещества, либо изделия. Поэтому, да, конечно же, все контрацептивы работают, которые известны науке. Вопрос, насколько процентов вероятность наступления беременности. Если произошла ситуация, которая требует экстренной контрацепции, ее, конечно, лучше сделать, если вы не планируете в данный момент беременность, чем ее не сделать. Это повышает шансы наступления нежелательной беременности. Все о здоровье детей знает наш педиатр Леонид Климов. Он разберет очередной вопрос. Значит, применяют при обработке ссадин разные антисептики местные. И зеленка, и йод не потеряли своей актуальности. Другой вопрос, что есть более актуальный. Дело в том, что при обработке ссадин есть две фазы. С одной стороны, нужно прижечь и предотвратить проникновение микроорганизмов в открытую рану и ссадину. А с другой стороны, нужно не препятствовать регенерации, то есть когда восстанавливается слой. И вот разные местные антисептики по-разному ведут себя в этих обстоятельствах. Поэтому нужно
использовать, в том числе и современные антисептики местные, более сложные хлоргексидин, повидон-йод и ряд других, которые тоже есть. Они позволяют адекватно защитить слизистую и сделать так, чтобы регенерирующий слой кожи не страдал от этих действий антисептиков. А это программа «За здоровье», и мы продолжаем отвечать на ваши вопросы. Здравствуйте. Женщина, 37 лет, на ногах без причины появляются синяки. Скажите, о чем это может говорить и какие анализы нужно сдать для выявления причины? Синяки на ногах, или, как мы говорим, гематомы, могут возникать из-за различных причин, в том числе из-за механических травм. Например, вы ударились и даже могли этого не заметить, и у вас появился синяк, как вы говорите. Но может возникать и из-за других различных состояний. Например, когда у вас кровь недостаточно хорошо сворачивается. Для того, чтобы разобраться в этой причине, необходимо сдать ряд анализов, которые показывают, как именно работает ваша свертывающая система крови. И далее обратиться для начала к вашему терапевту. Зимой, находясь на улице, у меня очень быстро начинают мерзнуть ноги и руки. Я пенсионер, ранее такого не замечал. Знаете, зимой у меня тоже действительно на морозе мерзнут руки и ноги, но действительно это может быть как из-за того, что на улице действительно холодно, так и из-за того, что есть какие-то проблемы, как правило, либо в сердечно-сосудистой, либо в неврологических системах. Для того, чтобы более подробно и более тщательно заняться вами, нужно обратиться к вашему терапевту, и, возможно, вам потребуется консультация невролога и сердечно-сосудистого хирурга. Можно ли кататься на горных лыжах и совершать длительный перелет после того, как пролечил тромбоз? Я так понимаю, речь идет о тромбозе глубоких вен. Как правило, это основная причина и состояние, с которым пациенты поступают в отделение сосудистой хирургии. Если ваш лечащий-доктор вылечил вам тромбоз, у вас нету флотирующих тромбов, если лечащий хирург назначил вам УЗИ, и там мы не видим каких-то предпосылок к тому, что тромбы вновь могут образоваться и оторваться, а основной риск – это развитие инсульта, потому что тромб летит условно снизу вверх в голову, то тогда, конечно, если на УЗИ все спокойно, вы можете заниматься чем угодно. Даже вы можете заниматься более серьезными видами спорта. Если же есть какие-то данные УЗИ, которые говорят о нестабильной ситуации, тогда здесь нужно, конечно, себя поберечь. И, естественно, и в любом случае мы носим хотя бы первый класс компрессии чулков. Мы продолжаем программу. Впереди обсуждение темы этого выпуска – храп. А пока новости медицины. Врачи отделения рентгенохирургических методов диагностики и лечения Ставропольской краевой клинической больницы вместе с коллегами из Москвы и Пятигорска прооперировали 8 пациентов с тяжелыми хроническими окклюзиями коронарных артерий, которые ранее были признаны неоперабельными. Подобные вмешательства считаются в современной рентгенохирургии вершиной профессионального мастерства. Операции по восстановлению проходимости коронарных артерий выполнялись пациентам, которым ранее было отказано в хирургии в связи с высокими рисками проведения вмешательств. Каждая из операций длилась в среднем до 5 часов, в то время как обычное рентгенохирургическое вмешательство занимает полчаса. Благодаря региональной программе модернизации первичного звена здравоохранения в Пятигорском онкологическом диспансере функционирует новое анестезиологическое оборудование. Новый наркозный аппарат – это инновационное медицинское устройство, которое используется анестезиологами для обеспечения безопасного и контролируемого наркоза во время операции. Он обладает передовой технологией, которая позволяет точно дозировать анестетики и газы, а также контролировать дыхание пациента в режиме реального времени. Благодаря этому анестезиологи могут максимально точно поддерживать жизненно важные параметры организма во время операции. В городской клинической больнице скорой медицинской помощи Ставрополя команда врачей сумела сохранить матку 39-летней пациентки, столкнувшейся с миомой тела матки и субмукозным ростом узла, сопровождаемыми серьезным состоянием анемии. Пациентка обратилась в больницу с диагнозом, который предполагал удаление матки, несмотря на ее молодой возраст. Однако гинекологи больницы приняли решение о предоставлении пациентке возможности сохранения органа репродуктивной системы. Врачи начали комплексное лечение, направленное на повышение уровня гемоглобина, сосредоточившись на гистероскопической миомектомии, после чего был проведен второй этап – полное удаление миомы. Операция прошла успешно.
Отсутствие гравитации не позволяет космонавтам храпеть во сне. С уменьшением гравитации значительно облегчается состояние людей с затрудненной проходимостью дыхательных путей. На Земле храп возникает, когда сила притяжения влечет язык и мягкие ткани с задней части горла назад. В условиях микрогравитации язык и мягкие ткани глотки не западают в горле, так что в космосе затрудненность дыхательных путей меньше. Соответственно, и храпеть нечем. Продолжаем разбирать этот вопрос и не только с нашим экспертом. Александр Фаянс, врач-оториноларинголог, руководитель Центра диагностики, лечения нарушений дыхания во сне в Ставропольской краевой клинической больнице. Александр Аркадьевич, добрый день. Здравствуйте. Очень рада видеть вас в нашей студии. Спасибо, что нашли, уделили нам время прийти к нам, такой эксперт. Александр Аркадьевич, я бы хотел чуть-чуть издалека подойти к храпу. Я когда к эфиру готовился, смотрел, что вы в 1996 году защитили диссертацию. И вы защищали диссертацию по лор-патологии. Там что-то связанное с облучением крови при лечении полисинуситов, если я правильно помню. Скажите, как вот из лор-патологии в сомнологию, если очень коротко, чуть-чуть вашей истории? Вы знаете, история, она выглядит следующим образом. Она на самом деле удивительная получилась. Я работал после окончания института, закончил ординатуру по лор-болезням, потом работал детским лор-врачом в 3-й городской больнице. Потом работал ассистентом кафедры лор-болезней длительное время. В 1996 году защитил диссертацию по профилактике рецидивов полипового насоса с использованием сорбентов, лазера. И во время занятия нашей деятельностью оториноларинологической, у нас, работая на кафедре, у нас была возможность много ездить учиться на многие съезды, конференции, мастер-классы, всероссийские, всемирные съезды оториноларинологов. И в 1998 году мы познакомились с такими прекрасными оториноларингологами, как Меркулов, он руководил тогда Гута-клиник, и Пименов, он был из анестезиологов. И нам рассказали, что для лечения храпа есть вообще такой синдром апноэ во сне. Мы его, в принципе, тогда этого диагноза и не знали, и не ставили. Да? И нам рассказали, что храп можно лечить не только хирургически, как мы это делали. И я это оперировал, и многих очень людей оперировал. Тогда не было подхода, не было методов исследования. И мы впервые увидели, что такое исследование газообмена, что такое исследование потока. Первый рентгенометр у нас тогда появился. И к нам приезжал тогда из ФМБА Калинкин Александр Ильич в Ставрополе. И он организовал, с его помощью было организовано первый сомнологический блок. Он тогда назывался «Сомнология» на базе краевой клинической больницы, на базе лор-отделения. Ну, вот такая наша история. То есть мы, в принципе, с храпом-то приходят все в основном к лор-врачу. И вот тогда мы впервые узнали, что он такой бывает. То есть медицина сейчас, она так быстро развивается, и мы очень рады, что так получилось. Александр Аркадьевич, тогда для наших зрителей, что такое вообще храп и откуда он берется? Храп, вы знаете, вот когда я учился в академии, в институте, тогда был еще институт, да, то есть медицинский, сейчас уже университет, видите, как время меняется. Вот, нам говорили так, что храп – это звуковой феномен. И, в принципе, к нему отношение было такое, что его чуть ли не в косметических центрах его лечили. И считалось, что основная причина храпа – это вибрация язычка. Сегодня совсем другой взгляд на эту проблему. Храп – это в первую очередь симптом. Симптом, что организм страдает дыхательно недостаточно. То есть современное определение храпа – это синдром сужения дыхательных путей. Не просто вибрация. А мы знаем, что сон, он обладает таким свойством, медицинским свойством. Один из свойств – это расслабление мышц, релаксация по-медицински. И когда мышцы расслабляются, и они уже теряют свой тонус, то возникает храп. Первое, сначала ограничение воздушного потока, называется флетация, потом храп, потом гипопноэ, то есть неполное сужение дыхательных путей, потом апноэ. Вот эти степени, это храп просто одна из ступеней сужения дыхательных путей. И этот храп,
как правило, может сопровождаться разными заболеваниями. В частности, сейчас кардиологи, я сейчас присутствовал на Всероссийском съезде кардиологов, посвященном 60-летию кардиологического общества, и уже впервые в России у нас было первое отдельное заседание кардиологов без сомнологов. Но мне удалось туда попасть. Вот, и я был приятно удивлен, что кардиологи уже начали разбирать патологический храп, выставлен был диагноз, и что они синдром апноэ во сне ставят и считают первой причиной утренних и ночных гипертоний – это храп. То есть храп может быть причиной сонливости. Вот когда мы идем по поликлинике, допустим, или смотрим какое-то заседание, совещание, и раз человек чуть-чуть засыпает, и мы, по большому счету, думаем, он, наверное, не спал ночь или нарушил гигиену сна. А на самом деле храп – это симптом. Вот сонливость – это симптом храпа, и это очень тревожный симптом. Храп бывает симптомом нейромышечных заболеваний, когда пациенты при шейном остеохондрозе, при рефлюксной болезни желудка, при ожирении, при заболевании нервной системы, при заболевании психической системы. Теперь взгляд на храп, он совсем принципиально отличается от тех критериев и показаний, которые были, по сути дела, 30 лет назад. И в настоящее время мы храп можем исследовать. Есть специальные методы исследования газообмена, то есть исследование насыщения крови кислородом не разовое, да, как мы привыкли делать в поликлиниках, в стационарах, и говорим, а мы на протяжении ночного сна. У нас аппаратики, которые исследуют, и он покажет среднее насыщение, самое низкое, самое высокое. И мы можем, по большому счету, очень просто определить, патологический храп или нет. То есть, и, по сути дела, если человек, у нас еще другой храп бывает, он бывает врожденный, приобретенный. Если человек прожил, допустим, до 30-40 лет и не храпел, и вдруг он начал храпеть. Ну, придя раньше, если бы ко мне бы пришли и 30 лет назад, я бы сказал, вот у вас длинный язычок, да? Или сказал, у вас кривая перегородка. Ну, тогда пациент бы мне справедливо мог бы ответить, доктор, ну я же раньше не храпел, у меня всегда кривая перегородка была, длинный язычок, а храп у меня появился сейчас. И вот здесь у нас появляется второй вопрос, почему же он появился. И в принципе вот здесь иногда храп бывает даже симптомом сахарного диабета, заболевания щитовидной железы. Очень много сейчас храпа появилось вследствие постковидной, ковид-лонг. У нас появился термин, к сожалению, ковид, он же, по сути дела, он обладал, как мы сейчас уже начинаем понимать, если что-то про этот ковид только начинаем осознавать, то прихрап, он появился после ковида как симптомом панических атак во сне. То есть это тоже большая проблема. Люди просыпаются от ощущения нехватки воздуха. ЛАР, так называемый ларингофарингеальный рефлюкс. Это тоже послековидный синдром, который сопровождается храпом. Поэтому в настоящее время храп, он, по сути дела, ничем не отличается от такого симптома, как кашель, повышение температуры тела. И он имеет очень важное для врача-терапевта, кардиолога, эндокринолога, лор-врача. Это междисциплинарный такой симптом, который, по сути дела, сейчас надо спрашивать у каждого пациента, который приходит на прием к врачу, храпите вы или нет. Александр Аркадьевич, мы в начале программы с телезрителями обсуждали, что был такой британский премьер-министр Уинстон Черчилль. И его жена даже вынуждена была уходить в отдельную комнату со специальной звукоизоляцией, чтобы не слышать его храп. Он очень много употреблял алкоголя и курил. И вы, я вижу, знаете про эту персону и можете сказать, что влияет, во-первых, на храп, как вот Уинстон Черчилль, сигареты, алкоголь, и как правильно окружающим вести себя по отношению к такому человеку? Ну, вы знаете, спасибо вам за такой интересный вопрос. Он наполовину медицинский, наполовину философский. Ну, давайте начнем с того, что такое алкоголь. Мы не берем действие на психику алкоголя, да? А алкоголь – это препарат, медицинский препарат,
И, скажем, 100 лет назад красное вино было в обиходе каждого терапевта, земского врача и так далее. Сейчас-то мы имеем другой совсем арсенал медицинской терапии, правильно? Конечно. А алкоголь современная медицина рассматривает как миорелаксант. То есть препарат, расслабляющий мышцы. Многие слушатели меня могут подтвердить, что у их супругов, допустим, или храпа не бывает, если 50 грамм или 100 грамм вина или шампанского человек не выпьет. Если чуть выпьет, то появляется храп. То есть приходит опять к нашему прошлому вопросу расслабление мышц, релаксация мышц глотки. И второе, сон. Это тоже релаксант. Да? Мы же сейчас не храпим, с вами разговариваем, спокойно дышим. И все. А сон вызывает расслабление. И алкоголь, расслабление. И вот поэтому у нас возникает вот такая история, появляется храп. Да и самое дело, здесь не просто храп, а он предвестник, уже четкий предвестник сужения дыхательных водой, вплоть до апноэ. Поэтому вот в свое время Марк Твен сказал: бойтесь, люди, спать в алкогольном опьянении, потому что во сне часто умирают. Ну, то есть говоря о сне с алкогольным опьянением. Поэтому очень важно. Поэтому первая причина у Черчилля, это, грубо говоря, что он выпивал, и ночью выпивал, насколько я помню, да, то есть он круглосуточно пил, как ни странно, имея довольно-таки ясный ум и немножко подлый характер, да, вот, ну, простите, вот. Второй вопрос – курение. Если мы посмотрим, ранка какая-то на теле, возьмем сигарету и дунем никотином. Больно же будет, щипит, да? То есть, как там смолы. Что такое храп? Это трение. И когда у человека трется, оно все равно микротравмируемая слизистая. Называется фарингит, травматический фарингит. А если со слюной смешивается смолы, это обыкновенная химическая реакция, превращается в щелочь, в кислоту, которая разъедает эти рамки. И возникает, что отек. Почему храп усиливается особенно под утро, да? То есть, потому что отек нарастает за счет вот этого трения, и потом еще добавляется рефлюкс, немножко кислота из желудка подходит. Это все вообще вызывает язычок увеличится под утро в 7-10 раз, да, за счет отека, он как чулок наполняется водой, да, то есть, и вот это вот возникало у Черчилля, да. Но он, тем не менее, выжил. Видите, так. Следующий вопрос у него. Он так гипертоник, реально, глядя на него. У него синдром Пиквика. Мобильное ожирение у него было. Да. И, как ни парадоксально, сонливость, по идее, должна была быть у него. Ну, наверное, он где-то спал на тихоря, чтобы нам не показывать, да. История не показала его спящим. Но вопрос в другом заключается. Что такое ожирение при храпе, да? Особенно у Черчилля, да. У нас есть клетчаточные пространства шеи. Вот, допустим, бегемотик спит на животике. Что будет с бегемотиком, если он ляжет на спинку? Давить будет, наверное. Язычок. Это же мышца, которая, расслабляясь, будет сдавливать дыхательный путь. Вот, скорее всего, Черчилля это и спасло, что он спал на животике, понимаете, то есть он свисало. А у нас есть клетчаточное пространство под языком, очень большая клетчатка. Между миндалинами называется паратензилярная, за глоткой называется заглоточная. И, к сожалению, при ожирении, мы же привыкли термин видеть абдоминальное ожирение. Оно все везде. Ожирение глотки, термин почему-то не употребляется. А здесь об этом надо говорить, потому что сужение, за счет ожирения сужается дыхательный путь. А если у нас просвет, то и так дыхательный с 1,5 сантиметра, плюс ожирение, поэтому у нас даже некоторые люди с ожирением спят сидя, потому что, чтобы не спадался дыхательный путь, не облокачиваясь назад. Хотя у нас сейчас есть эффективные методы решения этой проблемы. Поэтому, говоря о Черчилле, вот так понимаешь, что он был, конституция у него, короткая шея, ожирение, у него были все факторы, которые он употреблял, конечно, укоротило это его жизнь, да, несомненно, это однозначно. Если бы этого всего не было, то, учитывая, что он вел довольно-таки стрессовый образ жизни, да, то есть, который, в принципе, находясь в постоянном стрессе, то, в принципе, вот эти вещи у него были. Это, наверное, хорошо, потому что, если бы этого не было, у него когнитивные возможности мыслительные были намного бы лучше. Поэтому мы не против, чтобы англосаксы курили, пили, много ели и мало двигались. И храпели. И плохо спали, да. А отвечая на второй вопрос, Александр Аркадьевич, когда вот есть кто-то, кто рядом живет, вот как все-таки? Знаете, первое лечение, если человек храпит, это
Не надо одевать ему подушку на голову, конечно. Вы знаете, не надо его бить, потому что это у нас называется аэроназал, активация. И в момент пробуждения, особенно в глубокой стадии сна, у нас сон имеет стадийность и структуру. И если мы будем его в состоянии глубокой релаксации, то есть расслабления, то у него вообще может возникнуть паническая атака, и он может на всю жизнь испугаться того, кто его будет. Не надо. А его нужно аккуратненько переложить на животик. То есть стараться сон на животе. И даже у нас есть такой термин – позиционное лечение. Да? То есть, как это? Очень легко на самом деле делается. Обыкновенная маечка, да? То есть, как бы сзади пришивается, как А4, вот такие два кармашка, и туда надуваются два воздушных шарика. Некоторые боятся, что не лопнут. И нет, они не лопнут. Можно сделать опыт. Надуть шарики, на него прям сесть. Он не лопнет. Но при этом он не будет будить, то есть не будет активации, и не будет давать спать на спине или боку. Но если храп продолжается даже на животе, это основная причина к нам прийти, честно говоря. А куда прийти, Александр Николаевич? Вы знаете, сейчас у нас возникла, даже можно похвастаться? Конечно, нужно. У нас в Ставропольском крае, у нас у первых Российской Федерации, вообще это открыт центр в краевой клинической больнице, центр диагностики и лечения пациентов с нарушениями дыхания во сне. Храп туда тоже входит, в эту структуру. Поэтому вы можете обратиться в краевую больницу, и мы, в принципе, с удовольствием вас примем. У нас работает школа здоровья пациентов с храпом, с апноэ, с синдромом ожирения, гипервентиляции. У нас есть школа здоровья пациентов с бессонницей. У нас, в принципе, центр оснащен очень хорошим оборудованием. Называется полисомнография. Причем беспроводные методики, которые позволяют в реальном времени нам показывать газообмен, насыщение крови кислорода. Вот как реанимационные мониторы показывают, когда мы смотрим телевизор, там реанимация, как сердце бьется, как давление работает, как пульс. У нас то же самое, только немножечко больше показателей, таких как еще поток воздуха через нос в глотку. Такие показатели, как микропробуждение, как структура сна. И вы знаете, иногда, глядя на пациента, который у нас спит ночью, это иногда маленькая такая жизнь, которую мы, в принципе, и у нас очень довольно-таки эффективные методы лечения. Вы знаете, вот если мы говорим, что храп относится к патологии дыхания, то вот такой термин, как дыхательная поддержка, говоря медицинским языком, респираторная поддержка. Очень эффективные методы лечения есть, поэтому мы этим занимаемся. Так что... Александр Ильич, вы говорили про ночное апноэ. Да. Не могли бы вы чуть-чуть телезрителям все-таки пояснить простыми словами, что это такое, и у всех ли пациентов с храпом оно в принципе есть? Вы знаете, можно начну со второго вопроса? Конечно. Вот, понимаете, синдром апноэ-гипопноэ. Вот так у нас классификация звучит. И все говорят почему-то по апноэ. А вот этот термин гипопноэ, упускается. А вот гипопноэ, вот этот враг невидимый, реальный. А что такое гипопноэ? Это ограничение воздушного потока на 3% и более, сопровождающее снижением насыщения крови кислорода на 3-4%. То есть человек может не храпеть, у человека может быть нету реальной остановки дыхания, но дышит как через соломинку. Он находится в состоянии гипоксии. Поэтому храп может быть предвестником реальной остановки дыхания. К нам, к сожалению, люди с симптомом гипопноэ не приходят. Все приходят, особенно женщины, жены, которые боятся рядом с мужчинами спать. Вот сейчас звонили, как ни странно, вот сегодня звонок с Китая. Поехали на турпоездку, 50 грамм там выпил, чуть ли не... Кстати, это была ситуация тоже и в Армении, да, такая. То, что у нас пациенты уехали в что в туристическом потоке сделали? Во-первых, они нарушили свой циркадный ритм. Смена, у нас есть синдром Джек-Лак, смена часовых поясов. Здесь они живут, грубо говоря, день, а там ночь. Приезжают туда и начинают кушать, выпивать и так далее. И вот сбой ритма приводит к сбою дыхания, храпа. И их быстренько в больнице делают, говорит, так у вас же апноэ. И вот сейчас женщина звонит, где же нам прийти обследоваться? И как это сделать? Нам
столько проводов повесили там в этом Китае и так далее. Ну, у нас, кстати, уже беспроводные системы есть, поэтому мы можем похвастаться своими. Поэтому, говоря об апное, если бы мы увидели храп и остановки дыхания, особенно эти остановки дыхания важны у детей. Я с собой вот принес вот такую книжечку «Апное во время сна». И вот как бы, вот мне говорят иногда, как вы можете так говорить, не жалко ли вы говорите, но есть такой синдром внезапной смерти, да, и вот у детей, да, и вот особенно у детей остановки дыхания надо, кстати, это вот отдельная тема, большая тема, детский храп и детское апное новорожденных, апное младенцев и апное детей, особенно те дети, которые страдают храпом и нарушениями дыхания, они иногда страдают сонливостью, они, как правило, могут увеличиваться масса тела, они мало двигаются, у них снижается концентрация и память, их заставляют, они начинают плохо учиться не потому, что они какие-то глупенькие, а потому что у них возможностей нет. Поэтому у детей надо тоже отдельная тема, и я обязательно хотел об этом сказать. Детский храп, он критически важен. И здесь вообще не надо ничего раздумывать. У нас специально есть детские датчики, мы же привыкли на пальчик ставить. А знаете, какой у нас датчик косметы? На ухо, как сережечка одевается, как клипсочка. Такая, где ребенок, любой ребеночек, мама пришла, поставила клипсочку, и мы можем просто проверить газообмен. И сказать, ребенок болен. И, кстати, для детей мировая практика. Одно из основных показаний тонзиллэктомии, удаления миндалин над анатомией, тоже является храп со снижением кислорода крови. То есть, убирая объем ткани, который перекрывает дыхательные пути, это имеет прям клинически важное значение. В отличие от взрослых. Это у взрослых тоже может быть, но это, как правило, врожденные вещи. Александр Аркадьевич, вы сейчас говорите про диагностику. Я, когда мы с вами беседовали, подсмотрел. У вас есть книжечка тоже, что-то связанное с диагностикой. Я вижу, что вы очень подготовились к эфиру. Спасибо. И хотели показать, наверное, тоже что-то нашим телезрителям. Вы знаете, вот у нас мы живем в какое-то фантастическое время. Иногда, когда я провожу какие-то исследования и представляю, если бы мне это оборудование даже 20 лет назад показали, я бы сказал, это какая-то марсианская лаборатория, где мы, в принципе, имеем такие возможности, что трудно даже нашему врачебному уму. А врач по натуре человек консервативный. Мой папа, царство ему небесное, всегда говорит: сыночек, не спеши быть модным врачом, не назначай новые препараты. Посмотри, как они работают. И вы знаете, сегодня я вот не могу с ним согласиться по одной простой причине. Каждый день мы сталкиваемся, что 5 новых медицинских препаратов. Через каждые 3-4 месяца новая медицинская молекула появляется. Те Нобелевские премии, которые мы говорим уже о квантовой медицине, а она очень сродни с нашими нейросетями, которые занимаются нашей сомнологией. Она, кстати, занимается нейросетями и вот из Кандинской нейросети тоже мы, в принципе, особенно можем нарисовать даже сновидения, понять, какие у человека есть. То есть, представляете, куда уходит сомнология? И мы говорим о таком методе исследования, который раньше использовался только в реанимации, да? И он вышел за пределы реанимационных отделений. Когда мы видим пациента в реанимации лежит, ему одевают на пальчик оксиметр, который мониторирует насыщение крови кислорода. И человек спит, и анестезиолог, реаниматолог, глядя на вот этот график, принимает решение, добавить кислорода или нет, провести какую-то интубацию, какие-то медицинские манипуляции или нет, или, в принципе, его перевести уже из реанимационного отделения в общие профили, профильное отделение. А вот теперь у нас есть вот такие мониторинговые оксиметры, которые на пальчик ставятся, и он показывает нам то же самое, что в реанимации. Только если в реанимации это все не пишется на компьютер, то у нас это еще и записывается. И по вот этому показателю, то есть мы называем это первый уровень диагностики состояния во сне. Если мы увидели, что кислород падает, тогда это обоснованием для проведения полисомнографии. То есть это как бы вот такая очень важная вещь. Александр Аркадьевич, наверняка есть такие пациенты в вашей практике, которые при храпе могут принимать снотворное. Можно ли это делать? Насколько это вообще коррегирует друг с другом? Вы знаете, сейчас появился новый термин. Бессонница и апноэ, и храп. Называется космо. 2 в одном, да? То есть 2 вида нарушения сна. Нарушение дыхания во сне, газообмена во сне и инсомния, то есть бессонница. И это
сложное такое заболевание, которое может поддерживать одно, другое, замкнутый круг возникает, как бы нарушение сна. Что такое вообще сон, если разобраться? Это гормонозависимая стадия нашей жизни. Мужские половые гормоны вырабатываются в 3-м цикле сна, женские во 2-м, щитовидная железа во 2-й, диабет, инсулин у нас 1-е, 5-е, иммунитет. Вот если вы посмотрите, люди, которые страдают бессонницей, они, как правило, часто болеющие, потому что отсутствует 5-я стадия сна. У нас это обыкновенная стадия, где вырабатывается наша просто выливается, как из крантика, наши гормоны иммунитета, который поддерживает иммунитет. То есть сон не надо расценивать. Если человек не доспал, он должен понимать, что он просто недополучил гормонов. То есть он не адаптировался к следующему дню, получил стрессовый день, неадекватно на него реагировал, испортил еще следующую ночь. Поэтому жертвовать сном ни в коем случае не надо. И вот когда храп вместе с инсомнией, и когда человек принимает, обязательно надо читать аннотацию. Не обладает ли этот снотворный препарат расслабляющим действием мускулатуры. Если он миролаксант делает, там, то это даже вредно получается. Он может убить. Вот так. Реально. То есть, если храп снизился, мы добавляем туда релаксант. То и человек вошел в апноэ, и раньше он держал апноэ 30-40 секунд, а 1,5-2 минуты апноэ не каждый выдержит, не каждый выйдет из него. И да. Может не проснуться просто. Ну, к сожалению, вы знаете, вот сейчас несколько статей. У нас есть кардиохирургическое отделение. Мы занимаемся, очень много работаем отделением кардиореанимации, кардиологического отделения 1-е, 2-е, кардиохирургии. Вообще и кардиоцентром, нарушение отделения ритма. Храп и симптом аритмии ночной, тахикардия, начало храпа, замедление ритма сердца, конец храпа, тахикардия. Бради, тахи. Все вот очень просто. И говоря о вопросе о вот так называемом храпе, который бывает при разных заболеваниях, ну, я думаю, что здесь можно сказать, что сейчас храп успешно лечится, просто успешно. Есть респираторная поддержка, есть респираторные внутриротовые устройства, есть у нас аппараты, которые создают положительное давление, есть у нас носовые дилататоры, которые занимаются носом. И грамотно подобрать терапию. Вот смотрите, убирая храп, человек начинает лучше спать. Понятно. То есть структура сна улучшается. У нас это называется аэроназал. Если перевести с медицинской, русской, активация. То есть вот человек заснул, мы смотрим на полисомнограмме, структура мозговых волн. Появляется храп и... А что такое храп? Если возьмем диктофон, человек похрапит, и к ему уху 5 минут послушай, он не выдержит. А представляете, во сне он это все слышит, внутри головы вот эта низкая частота разрушает мозг, и вот эта наша нейронная сеть, а у нас есть норадреналиновые, серотониновые, мелатониновые и дофаминовые рецепторы, они между собой как бы электрическая дуга такая, а она еще с гипоталамо-гипофизарно-надпочечником комплексом связана, и когда она перевозбуждается от храпа, то у нас выброс адреналина за счет натриево-диуретического гормона, который вырабатывает надпочечник. И у человека поднимается давление. Почему люди при храпе идут в туалет? Вот как раз позыв на мочеиспускание, это значит, что поднялось давление. И человек пошел в туалет, как чашечка кофе. И вот почему мы говорим, как правильно мерить артериальное давление у пациента храпов. Вот, простят меня кардиологи. Первое давление меряется сразу после пробуждения, прежде чем пойти в туалетную комнату сидя. Потому что от храпа в первой порции мочи много-много очень хороших препаратов, которые поднимают давление. Если наши пациенты померили первое давление, прежде чем пойти выполнить гигиенические процедуры перед первым мочеиспусканием, а потом, когда выполнили все гигиенические, через час перемерили 2 давления, так называемых утренним. Хотя, когда через час, это уже раннее дневное, когда мы идем в поликлинику, говорим, что это утреннее, это уже не утреннее, это дневное, раннее. Утреннее именно правильно меряется сразу после пробуждения, положения сидя, желательно ручным аппаратом. То это явная причина патологического храпа.
Понятно. Александр Николаевич, с вами всегда очень приятно общаться. У нас был небольшой вопрос от зрителя, что он никак не может проснуться и может заснуть даже в общественном месте. Я правильно понимаю, что это пациент ваш именно? И ему нужно обратиться к вам? Вы знаете, да, это однозначно, однозначно. Вы знаете, я еще секундочку хотел понимать, что храп, вот смотрите, у нас отдельная монография есть «Вождение и сонливость». И вот когда мы едем утром по трассе и видим перевернутые машины на обочине, вот особенно дальнобойщики и так далее, ночью, представьте, каждая 5-я авария связана с храпом. То есть это уже международный стандарт. И в некоторых недружественных странах даже не разрешают водить машину при храпе. Поэтому он вызывает сонливость. Сонливость – это очень… Она волей… Если люди думают, что сонливость можно волей победить, невозможно. Она волей не побеждается. Не надо с сонливостью шутить. Александр Николаевич, спасибо большое, что к нам пришли. Спасибо вам. Большое, что нашли Спасибо время. вам, замечательный вопрос. Очень было интересно с вами побеседовать. Спасибо, что пришли. Спасибо вам большое, что пригласили. Большое спасибо. А это была программа «За здоровье». Пишите нам по номеру телефона 8 969 009 3300 или задавайте ваши вопросы при помощи QR-кода в социальных сетях. Берегите себя и оставайтесь на своем. До встречи.